Как происходит безопасное демонтирование наружного блока. Вот сейчас передние гайки откручены. Блок обвязан в чемодан так называемый. То есть он неравномерно весит. Левая сторона если смотреть сзади тяжелее чем правая. Поэтому перехват смещен на левую сторону. Это называется чемодан. Ну, не, не это называется чемодан. Как бы чемодан со смещением, можно так сказать. И застропалены через створку окон. Сейчас будем откручивать задние болты. Э -э задние болты, которые у нас заржавели как и передние, уже открученные. И потом поднимать блок в комнату.